Всем привет! Завтра 8 марта, я знаю, что будут подарочки, цветочки, и я решила своих побаловать. Я решила им настряпать пряников. Этот рецепт у нас очень давно, можно сказать, он у меня из детства. Рецепт очень классный, вкусный, мягкий, сочный пряники. Рецепт несложный, но его тесто надо замесить заранее, поставить в холодильник на 2-3 часа, а потом только выпекать. Это тесто делается на твороге, берется 3 желтка и 2 стакана сахара, взбивается, затем добавляется творог, 4 пачки бакпульвера, 2 пачки ванилина, молочка, маслица. Рецепт оставлю под видео. У меня тесто постояло в холодильнике, я как раз успела отдохнуть и сейчас буду выпекать. Но сначала я сделаю помазку на пряники. Помазку я делаю на своем форверке. Очень легко, удобно. Ставлю венчик, ставлю весы. Мне надо 250 грамм сахарной пудры. Вот у меня уже здесь я ее высыпала. Высыпаю ее в свой форверк. И когда я замешивала тесто, я брала только желтки, а белки у меня остались. Сейчас я белки сюда выливаю и буду взбивать. Буду взбивать 25 минут, и у нас будет прекраснейшая помазка для пряников. Также кладу 1 пачечку ванилина. Кстати, хочу сказать, если у кого там нет форверка, это можно сделать и с миксером любым. Точно так же сахарная пудра с белком очень хорошо взбивается. Приступаю к своему тесту. Оно полежало, отдохнуло, получилось такое хорошенькое, мягенькое. И даже к рукам сильно не липнет. Я слегка маслицем смазываю свою каталочку, чтобы не клеилось к ней ничего. Также немножко теста. И раскатываю. Раскатываю где-то на толщину своего пальчика, потому что эти прянички очень хорошо поднимаются в духовочке. Прям вот на толщину пальчика где-то делаю. Можно чуть потолще. А режу я уже стаканчиком. Я взяла вот такой фужерчик, я не люблю сильно крупные прянички, поэтому делаю небольшие. Взяла вот такой у меня из-под шампанского, он тонкий, им удобно резать. Слегка края смазала маслицем и начинаю нарезать наши крупные прянички. И получаются очень красивые вкусные прянички. Когда маслицем смазываешь, оно хорошо туда выходит, достается из рюмочки. Ой, как я люблю возиться с тестом, просто обалдеть. Знаете, что я сейчас заметила? Я свой вот бокал смочила водичкой, и стало лучше резаться и лучше доставаться. Поэтому лучше бокал или стакан, чем вы режете, смочить водичкой, и прекрасно режется. Ой, какие красивые получаются. Кстати, с тестом люблю возиться не меньше, чем с землей. Духовку я включила заранее на 200 градусов. Ведь надо ставить в разогретую духовку наши прянички на 10 минут. Десять минут мне не хватило. Я люблю, чтобы прянички были вот такие позажаристей. И поэтому я добавила еще. У меня прянички где-то стояли 15 минут в духовочке. Ставлю следующую партию. Также выставляю время. С пряниками возни вообще нету. И они получились зажаренные, мягенькие. Смотрите, прям просто помазкой, которая вот у меня, ей надо мазать, чтобы они были горяченькие. Вот у меня как раз еще 4 минутки осталось, пока оно собьется. Сейчас я их накрою, они медленно будут остывать, и потом будем мазать. Сейчас все покажу. Хочу показать, какой крем классный получается в форверке. Смотрите, вот я его прям переворачиваю, и он не течет нисколечко. Вот. Смотрите, я люблю мазать прям каждый пряник. Каждый пряник намазать кисточкой, красиво составить, чтобы было вкусно и красиво. А можно просто, когда вот сейчас прянички я вот переложила сюда, в кастрюльку, можно просто выложить весь этот крем туда, перемешать и просто расставить. Тоже будет очень вкусно и быстро. Но мы немножко пойдем сложным путем и будем каждый пряник красить. Смотрите, видите, когда мы их раскатываем, они буквально вот на 1 пальчик. И какие классные они в духовке. И в духовке, смотрите, как они поднялись. Буквально аж на 3 пальчика поднялись. Красотища! Пока прянички у меня не остыли до конца, их надо мазать, когда они еще горяченькими.
И тогда они хорошо, вот это пристает к ним помазка и не отваливается. Я вот намазываю хорошо. Смотрите, у меня есть вот такие палочки для сока. Это многоразовые палочки, чтобы сок пить. Я всегда на нее одним бочком ставлю, чтобы низ тоже просыхал. Пряники получаются вкусными, мягкими, не сухими внутри, а воздушными. Этот рецепт просто космический. Он у нас из моего детства. Его, такие пряники нам пекла всегда наша мама. Обязательно приготовьте, порадуйте своих. А возни с ними практически нет. Это я мажу вот так каждый пряник. А можно и не мазать, можно просто перемешать, все разложить, чтобы они посохли. Если у вас нет вот такой вот бумажки, можно взять обычную пергаментную бумагу, на которой мы пекем, да, или просиликоненную, и на нее ставить. И они точно так же хорошо отстают, пряники, от бумаги. Всем привет! Уже, правда, вечер, и я приступаю к стряпанию. Родной Владик, это не пойдет к стряпанию. Всем привет! Я не знаю.